action. Машенька, в этот день, в этот знаменательный день, день твоей свадьбы, я хочу пожелать тебе огромного счастья, любви, понимания, и чтобы Эндрю всегда тебя радовал, всегда, никогда, чтобы у вас не было, никогда, чтобы у вас не было никаких проблем, ну, я имею в виду серьезных, чтобы все было у вас хорошо. Я вспоминаю маму, когда мы первый раз познакомились, мы учились в колледже, она была очень такая простая, открытая. Она всегда умела очень быстро расположить к себе людей, и в этом, это меня, как бы, так сказать, к ней, этим она меня подкупила, мою любовь к ней, потому что она была очень такой общительный, очень простой и хороший человек. Я желаю тебе, чтобы у тебя тоже такая вот была жизнь, чтобы ты была счастлива в своем браке, чтобы у вас были дети, чтобы всегда радовалась ваша семейная жизнь, всегда вас радовала, и чтобы вам было хорошо. И я очень счастлив за вас, крепко вас целую и обнимаю.